Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будет информативное такое видео. И, наверное, давайте так, чтобы к нему я больше не возвращался. Именно э, если у нас жесткий диск наш э, с дефектом э, 0 Smart и э, пятеркой, тоже ошибка уже, которая идет не просто с восклицательным знаком, а идет с крестиком. Соответственно, э, запаса с марта у нас нет. Резервная область у нас э, забита уже все. То есть релок э, уже больше не переносится беды никуда. И то есть, соответственно, все наши манипуляции могут быть э, в 70% случаях э, напрасными. Если речь идет о там бедах, там erase это, ну вот на процентов 70 напрасно, потому что всего процентов 30 у нас бедов, которые после чистки, допустим, контактов, до да, контактной площадки, после этого вот процентов 30 всего из общего количества, которые появляются в результате этого. И, соответственно, тоже эта манипуляция остается бесполезной. И ремап стопроцентно бесполезен, потому что, опять-таки, резервная область у нас занята полностью и нет свободного места. Соответственно, что мы делаем? Какие наши вот, э, действия после того, как вот мы такой вот Винчестер взяли на ремонт или свой собственный чиним? Действия довольно-таки простые, примитивные. Это первое, подключить компу его, увидеть эти все ошибки. Э, дальше подключаем Викторию. Ставим... Ну приблизительно с 2-3 процентов начинаем э, сканировать его, потому что первый процент точно будет забит. После того, как просканировали это все дело, выявили нормальный кусок, то есть нормальный кусок э, рабочей области. Берем, переходим в мини-тул Partition Wizard. Создаем себе диск с пустым местом там где у нас вот оно плохое там 5-10 процентов реже конечно бывает 50 там процентов но тогда уже лучше голову отключать но ну, это вообще очень редко когда около 50 процентов от 40 50 60 процентов Обычно не доходит выше 20% поломки. То есть, соответственно, голову отключать не надо, потому что будет больше места использоваться, если вы просто вырежете кусок нерабочего места. Ну и а дальше, как вы просто сделали неразмеченную эту область, допустим, или просто ее оставили пустой, сохраняем и пользуемся. Пользуемся как? Для начала пробуем его полностью записать удалить. Записать, удалить. Смотрим, если числовые значения не поменялись уже на выделенной области, то есть бедов у нас нету, да, нет, то значит винт не сыпется и мы можем им нормально пользоваться. И по статистике есть несколько моих товарищей, кому я дарил такие жесткие диски. И они до сих пор пользуются. Один фильм смотрит. Другой это использует такой винт под систему видеонаблюдения. Оба довольны, оба счастливы. Уже больше двух лет прошло. То есть, грубо говоря, смарт это не приговор для жесткого диска. И можно запросто пользоваться просто вот из-за некоторых причин. Допустим... Народ, программки все для работы с жесткими дисками. Теперь я вынес в страничку о канале. Теперь там есть, то есть будет еще и пополняться. И есть там программы, ссылки на релизы которые могут вам помочь. Также материалы. Стараюсь туда выкладывать полезные, которые облегчат ремонт и диагностику, которые у меня были в видео. Все там, все материалы, то есть если что-то новое у меня появляется в видео, оно появляется сразу там. Поэтому качайте, смотрите. Надеюсь вам весело и интересно. К чему, собственно, я это все видео снял? Потому что, ну, просто считаю нерациональным каждый раз делать одну и ту же манипуляцию с одними и теми же проблемами. Это довольно частая проблема с жесткими дисками. То, что вот смарт уже дохлый, смарт в домашних условиях уже не восстановить и плюс еще дохлая резервная область уже, то есть полный трендец. И, собственно, мы никак ничего с ним не сделаем, кроме как обрезать его и использовать под карман куда-нибудь для своих там нужд. Поэтому как-то так решил записать такое вот видео. Еще раз вам напомню, что вот есть такие проблемы. Конкретно данный винт тоже с такими же самыми проблемами. Конкретно его я тоже снимал. Потом в середине видео что-то на меня нашла хандра. Все одно и то же делаешь постоянно. Все одно и то же. И как бы я это все дело удалил и решил записать вам. Такой более разговорный ремонт, грубо говоря, с повторением всех действий, которые уже были неоднократно в видео ранее. Ну и плюс сказать, что вот теперь можно скачать программки и почитать тему. Я сделал, меня давно уже просили вы, с пошаговой инструкцией, что делать с жестким диском. Там пошаговая инструкция и плюс в конце краткого описания. Ссылка на то или другое видео, там где эта тема частично или полностью раскрыта у меня на канале. Если вдруг есть тоже какие-то возражения, замечания оставляйте. Единственное, что люди не путайте конструктивную критику с обсираловым. То есть, если конкретно псиралова, да ты такой сякой, то такие люди сразу улетают в ЧС. И не надо мне потом писать из ЧС что я весь такой хороший, я ж критик, а ты меня заблокировал. Не, дружище, ты не критик, ты дебил, который не умеет даже критиковать нормально. Поэтому, ребят, если нет конструктивной критики, не обзывайтесь, пожалуйста. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, было интересно. Всем пока.